Всем привет! Вот такая оснастка для вашей донки под названием «Убийца карася». Кстати, в магазинах она так и называется. Эта снасть связана на литкоре без сердечника, имеет целых 3 алюминиевых отвода для поводков, поводки связаны из плетенки, а также 3 пружинки для прикормки. Между пружинками и поводками стопорные бусины. Честно говоря, я не понимаю, для чего целых 3 пружинки, но эта гремучая смесь работает на ура. На эту оснастку было поймано много хороших сазанов и карасей. Изначально здесь был грузик весом 20 грамм, но я переставил на 40 граммовый. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайкосы и ни хвоста вам, ни чешуи.